Дорогие друзья, с вами Киря 558, и сегодня я вам покажу механизм, который называется камином. Может, для красоты. Кстати, сзади механизм, который я вам показывал в прошлом видео. А сейчас мы будем смотреть это видео. Ну что, смотрите, нету ничего. Камин просто пустой, не горит. Нажимаем на рычаг. Раз. У нас появляется это. Так. Ложим вот эти огненные шары. Там у нас ну чё, а как же это построить? Я чуть-чуть улучшил. Это не мой механизм, но я его чуть-чуть улучшил. Потому что, когда сюда ставили раздатчик, вот этот, на котором я стоял сейчас, ну, стою, вот сюда ставили, отсюда кирпич. Но у меня не получилось, я поменял их, поменял вот так, и кирпич убрал. Ну чё, а как же построить? Сейчас я вам покажу. Так, сейчас я найду рычаг. Так, еще что там нам надо? Рычаг, ага. Адский камень. Ну а пока... все есть. Делаем ямку на 3. 1 на 3. Ставим вот так вот липкий поршень. Сюда адский камень. Делаем вот такую дырку, да. Здесь ставим вот так вот. Делаем как камином. И сюда ставим красную пыль. Ой, сюда не надо было. Вот. И вот сюда ставим, ну вы уже поняли, это раздатчик, да. Чуть забываю название. Так. И уложим и эти шары огненные сюда. Можете сюда поставить вот так вот для украшения. Или раз, видите, как надо. Сюда надо ставить что-нибудь, чтобы это и у нас зажигается камина. Вы можете сюда поставить хоть стекло, хоть что вам по душе угодно. Но кроме забора деревянного. Сейчас я вам покажу, что будет, если поставить деревянный забор. Нажимаем, убираем. У нас уже забор горит. Так что лучше ставить стекло или железные прутья. И хотите его как хотите, украшайте. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи, всем пока-пока-пока-пока-пока.